Всем привет! Мы передаем автомобиль очередной сегодня. Татьяна, вручаю ключи, документы. Honda Vezel пришел к нам с Китая. Купили мы его еще в декабре 2025 года. 5 месяцев практически машина находилась в Китае на стоянке для того, чтобы была проходная пошлина более низкая. И того 1 880 000. Выгодно, классно. Татьяна, ваше впечатление? Очень довольна работой компании. Все быстро, в срок, без задержек. Спасибо компании Азума Авто за такой потрясающий автомобиль.